Всем привет, дорогие мои подписчики и гости моего канала. В этом выпуске не будет стандартного вступления, как я это делаю, то есть сажусь в автомобиль, рассказываю, какая проблема. Дело в том, что очень давно я этот материал делал, но просто руки не доходили для монтажа, потому что занимает очень много времени, во-первых, монтаж, во-вторых, очень много такой основной работы. Вот, все откладывал на потом, и в итоге я просто потерял, скажем так, вступление, не могу его найти, может быть, удалил по ошибке, может быть, где-то валяется на компьютере, но суть не в этом. Я просто вкратце расскажу, что в этом обзоре будет Qashqai. И ко мне приехал человек, он иногородний, причем так интересно, он звонит, говорит: Андрей, я вот как бы наслышан, хочу к вам приехать, поменять подшипники в коробке. Я говорю: да без проблем, а в чем проблема-то, почему вы решили? Он говорит: ну я ездил там уже на 3 или на 4 СТО, и все говорят, что это звук идет из вариатора, нужно менять подшипники, в принципе машина ездит, проблем никаких нету. Я говорю: а точно это не ступичные подшипники у вас гудят? Вы как бы проверяли их ступичные? Да, все проверяли, поднимали, все, говорят, нужно вот именно менять в коробке. Вот, и никто как бы не хочет браться за это, ну, как бы посоветовали вас. Я говорю: хорошо, ну, давайте вы приедете, мы послушаем вместе, как бы, и уже сделаем выводы. В принципе, подшипники есть, мы договорились о цене, о работе, как бы, вот, все, человек приезжает. Причем самое интересное, он сразу говорит, как бы, можете не смотреть, это 100% подшипники, давайте скидывать коробку и смотреть. Ну, я как бы прокатился на машине, я звук этот слышал, да, и на самом деле у меня были сомнения, потому что я чувствовал, что, ну, как бы, знаете, такая ситуация, и вроде как и на гул подшипников в вариаторе похоже, он такой, как, знаете, старый троллейбус, как бы воет. И в то же время очень сильно похоже на ступичные. Ну, так как уже 3 СТО, как говорится, смотрела по его словам, тем более он говорит: да не надо слушать, все равно давайте разбирать, смотреть, что там, как бы, ну, на крайний случай у меня ступичные подшипники как бы в багажнике есть. Ну, как говорится, желание клиента для нас закон, поэтому мы скинули коробку. Естественно, проблема была не в подшипниках, в вариаторе, а совсем в другом. Поэтому смотрите это видео, я там все подробно расскажу, что, к чему и почему. Вот наш пациент лежит на рабочем столе, снял его вместе с угловым редуктором. Вот он. Ребят, запомните, это угловой редуктор, это не раздатка. Раздатка — это совсем другое. Ну, если уже прям придираться. Но суть не в этом. Сейчас мы будем его разбирать. Бублик я положу в сторону на слив масла. Быстренько сейчас разберем. Вот. И потом я уже сделаю выводы. То есть я все просмотрю и сделаю, скажем так, маленький отчет, что у нас там гудит, что происходит с коробкой. Если вдруг что-то интересное такое я найду, о чем мы не подозревали, то, естественно, на этом тоже обращу внимание. Поехали! Разобрал вариатор, разобрал первичный и вторичный конус. Теперь давайте отчитаюсь.
Напомню, что у нас изначально приехал человек с жалобой на то, что у нас гудит подшипник. Самое, что интересное, я проверил все подшипники, и все подшипники, ну, скажем так, в нормальном состоянии. То есть в раковины целые, точнее обоймы все целые, раковин нету. Сепаратор целый, шарики не квадратные. То есть для меня как бы загадка. Для меня это загадка. Еще, конечно, даже не знаю пока, на что обратить внимание. Но тем не менее, как бы я еще, конечно, проверю подшипники на дифференциале с паразиткой. Вот. Но в любом случае мы залезли в коробку не зря. Объясню почему. Давайте с первичного конуса. То есть первичный конус я разобрал, прошу прощения. Вот он, наш красавчик. Шарики, которые там находились, они уже начали становиться квадратные. На фотографии видно. Но слава богу, вот здесь канавки, да, где у нас ходят шарики, здесь все целое, ничего не разбито, то есть все хорошо. Вот, то есть конус нам под замену не нужно делать. Втулочка у нас там выработка эллипсом, втулку мы будем менять. Значит, на самой чашке, то есть вот у нас кастрюля, да, масляная. И вот у нас тарелка. Мы ее называем тарелка. Значит, вот по тарелке, да, косяк есть. Так как у нас шарики начали уже рассыпаться, вот такой вот косяк. То есть вот здесь по окружности тарелочки уже начал гулять металл. То есть начал драть его. Вот видно, что здесь все побитое. Естественно, тефлон тоже весь уже подранный. Начинает раздирать. Вон куски металла торчат. Это все вот мелкие куски от шариков. Так что, скажем так, мы вовремя залезли на начальную стадию развала первичного конуса. Как бы вот это все у нас поменяется. Основная часть останется. Вместо шариков мы поставим ролики по традиции. И самое интересное, то же самое происходит на вторичном конусе. То есть посадочные места у нас в идеале. Все хорошо. Слава богу, тарелка здесь не побита. Как бы тефлон целый, все живое. Но шарики, которые вот здесь находились, вот они у нас на фотографии видно, тоже начали сыпаться. И самое интересное, что я не могу понять, куда металл дел. Потому что, ну, как бы, кроме как самой тарелки, ему деваться некуда. Но, тем не менее, здесь как бы все чисто, все нормально. Но косяк остался. То есть мы как бы полезли за одним, нашли другое. Что касается самого масляного насоса, вот он наш клапан. По клапану он вышел, скажем так, под своим весом, то есть корпус масляного насоса наклонил, и он из своего места выпал, но на нем тоже есть уже вот выработка. Поэтому мы поставим просто стандартный клапан новый. Вот. Все будет у нас хорошо. Это что касается как бы механической части, да, вот основной. Сейчас у меня главный вопрос остается по подшипникам. Но подшипники мы в любом случае будем менять. Подшипники у нас есть в наличии. Забыл просто выложить. Вот они, наши 3 основных подшипника. Шариковые, роликовые. Как правило, с ними практически никогда ничего не случается. Вот. Но я как бы подстрахуюсь, поменяю все равно на другой. У меня есть в очень хорошем, идеальнейшем состоянии. Там, скажем так, с гарантийных коробок я снимал. У них там пробеги в районе 15-20 тысяч километров. Но, естественно, по гарантии меняли не по подшипникам, по другим причинам. Но факт остается тем, что как бы хороший подшипник у меня есть. Вот, как бы подшипники мы поменяем, конуса приведем в порядок. Будем собирать в обратном порядке. Но пока для меня остается непонятно, откуда у нас шел рокот. Надо как бы сейчас посидеть, чаечек попить, подумать и разбираться дальше. Так, самую главную работу мы сделали. Перебрали конуса, привели их в порядок. Напомню, поменяли подшипники, поменял тефлончик. Вместо шариков поставили ролики и поменяли втулку на первичном конусе. То есть все у нас хорошо. Так,
А что касается ремня, по поводу ремня, ремень мы будем оставлять, то есть, ну, как бы у нас ЦУ не было по его замене, клиент не хочет, хочет оставить, ну, как бы наше дело предложить, ему решать. Тем более, скажу честно, у нас ограниченный, скажем так, баланс, точнее, сумма, да, на которую человек рассчитывает, поэтому, как бы, наша основная задача была разобраться с шумом, поменять подшипники, ну и, соответственно, навести порядок в конусах. Сейчас я приведу порядок заднюю крышку, все это вымою, ну и, как всегда, все это поставлю на заднюю крышку, ремень с конусами, и начнем собирать обратно всю матрешку. Так что продолжаем. Значит, ребят, сейчас я делаю вакуум-тест нашего насоса. Значит, у нас показания, смотрите, 17 очков. Это более чем достаточно, потому что минимальное должно быть 14. У нас показывает 17. Ребят, тест-драйв я не успел записать по двум причинам. Первая причина, клиент автомобиля приехал. В тот момент, когда я уже начал катать машину, машина ездит идеально, проблем никаких нету. Вот. Но самое главное, гул остался. Просто когда я уже перебирал коробку, поменял подшипники, я понимаю, что проблема, ну, не в этих подшипниках в вариаторе. Потому что они, ну, иногда бывают схожие со ступичными, но они чуть по-другому гудят. В принципе, мое мнение подтвердилось. Мы выехали на трассу, гул у нас остался. И я сразу говорю, что это проблема со ступичными подшипниками. Когда я начал делать вправо-влево, то есть рулем крутить, делать нагрузку на правую, на левую сторону, звук у нас, скажем так, увеличился, да, то есть как проверяются ступичные подшипники. Но самое интересное, что это проявляется только когда колеса под нагрузкой, то есть машина стоит. На подъемнике этого нету, то есть идеально все крутится, никакого люфта нету, слушали, все классно, никакого шелеста, там, хруста и так далее. Вот. И у клиента в багажнике уже лежало две ступицы, точнее подшипники ступичные, они идут в сборе. Естественно, мы очень быстро поменяли, потому что там меняется очень быстро, все очень легко, скажем так, доступно, не надо там снимать рычаг и так далее, и так далее. Вот я в руке держу левый, а это правый ступичный подшипник. Поменяли, в общем, мы ступичные подшипники, вот так вот они выглядят. И все стало у нас замечательно. Машина шепчет в плане того, что никакого гула нету, никакого шума нету. Единственное, уже правая сторона задняя начала чуть подгруживать, ну как бы это уже мелочи. В общем, по итогу, что я хочу сказать, не зря мы залезли в коробку, потому что коробка уже начала, скажем так, первая стадия, да, приходить в негодность. Отремонтировали коробку, поменяли ступичные подшипники, поменяли подшипники на конусах. Все хорошо. Клиент доволен результатом, ну, а я доволен работой. Подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки. Увидимся в следующем видео. Чао!